还有一种咳嗽呢，就是夜里咳嗽的特别厉害，白天就会好一点。这种情况下有两种，一个是就是艾灸，因为夜里是属于阴寒特别重的时候，严重的话就证明是需要这个阳气的，需要那个热的，所以艾灸的那个会帮助这种夜咳的情况下会很明显。然后另外一种的话就是敲打这个肝胆经就疏通肝胆经，因为我们夜咳那个跟肝胆经也有很大的关系。我的疏通这个可以说搓揉胁肋，我们这两侧的这个胁肋也可以经常这样搓，这属于肝胆经走的路线，可以经常这样搓揉可以这样搓，可以往前搓，可以往下搓，然后去搓揉胁肋。然后还有就是敲打这个腿的这个外侧，我们这个腿的外侧，看腿的外侧就是胆经走的路线，我们顺着这个可以这样敲打，这样敲打。然后是有一个主要的穴位就是这个风市穴，就是我们自然站好，然后我们中指所对应这个点，中指所对应的这个点，然后我们就是用来敲这个风市穴，用这个位置来敲打这个风市穴。风市下面还有个中堵穴我们就要敲轻了敲紫了都没关系。这是一个这个胆经上一个很重要的穴位。然后还有就是我们这个臀部还有一个环跳穴，这里也是经常可以敲打。这里边只要是很痛的话，就证明你这个胆经不通。然后这里边疏通了以后，也是帮助排便，也会对那个止咳祛痰的效果也是很好的。如果是夜咳вот смотри, если ночью вот сильнее вот кашель, днем лучше, уже как это меньше кашель, тогда вот это艾灸самый хороший вариант. А если нету этого, тогда можно массажировать вот это, где ребра, вот так можно постоянно вот это массажировать, вот или так. И это все можно. Или вот это очень важное, значит, где вот это канал, как рочи, вот здесь это важная точка. И вот это когда стоячий нормально, вот это ровно стоячий. Вот это середины, вот это палец, вот находится, вот здесь, вот эта точка, вот как раз вот на середине вот эти мускулы, вот здесь, вот так держит и так стучите, раз, два, три, раз, два, три, так стучайте. Вот здесь, вот это надо хорошенько вот это стучать, и сильнее лучше, конечно. Вот потом здесь будет пятна, вот или вот какое-то вот это что-то появится, вот твердое, вот эти бузы, это тоже ничего страшного. И самое главное, это будет хорошо очищать вот эти внутренние это канал. И это для ночной кашля будет хорошо помочь. И тоже для это испражнения тоже хорошо можно попробовать.